походу я проспал премьеру песни «Будильник». Это все потому, что я не поставил песню «Будильник» на будильник. Побольше сделай экран. Качайте новый сингл Да в он iTunes, так- друзья. Всем доброе. Да, потом снимешь с чая. Ты буди, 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 пока хочешь, ты буди, на работу прибей. Все, давай. Дай поспать тебе! Буди, буди, буди. Все. Нет, я... Да кончается время-то. Время-то 4 минуты тебе дают еще снять. О, надо дочистить. Ну я жду, ты долго будешь? Ты буди, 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 пока хочешь, ты буди, на работу прибеги. Зачем тебя я заводил? Ты буди, буди, буди. Открывай глаза, спящая красавица, поцелуй меня, ведь нам это нравится. Памяти моей эту ночь останется. Очень жаль, что это